Руки жопы. Поняла, Сань? Давно нужно... Ой, понял, Сань? Я поняла, Сань. Понял? Понял, Сань? Женщины не выносят мозг. Они тестируют наш мозг на стрессоустойчивость. Они проверяют мощность и стабильность нашего процессора. И если он закипает, он хреново сделан, либо система охлаждения дала сбой. И пора ее менять. То бишь, водянку в уши, азот и вперед. Спасибо, Кэп, а я не знал. Ну, будешь знать. Капитан Очевидность. 3-го ранга. Я тебе еще говорил, когда ты еще в 18 году был. Девушки нас тестируют. Вот и все. На что ты способен в этой жизни? Можно не клеить камеру? Сам начал. А я не прервался. У тебя булавка есть? Куда она? Быстрее, быстрее, быстрее. Алло? Алло? Ты не по... Да, мы уже отправились из Измаила. Ага, куди, на Київ? Да, Да. Ти плацкарт чи купе? плацкарт. Плацкарт? 14 вагон последний. Ага. Ну хорошо. Так скільки ви завтра там зустріне, да? Не знаем. Он то хочет, то не хочет. Що, Саша?
Сало? Готов? Тебе питають. Да, просто Алисинов капал. Он то хочет, то не хочет, я не знаю. Вы сами доберетесь, да? Да, мам, мы сами доберемся. Так Ну, скільки ви я- дома будете, Олеся? 12. 12? Ви будете їдете? Ну, мы заедем домой. Мы будем ночевать дома. Мы сразу домой поедем. Мы сразу домой поедем. Нет, это на лесной. На лесной. Так ви на Сирена їдете? На Нет, лесной. на лесной сразу едем. Домой. Ага, На Серез мы не поедем. хорошо. Давай, Ага, до свидания, буду снимать. давай. Мне кажется, я реально стали кучерявыми. Кто? Волосы. Твои? Да. Вот исчезнут. Смотри, они... Они кучерявые у тебя, прикольно. А так и должно быть? У меня они тоже непослушные. Поэтому я завтра буду стричься. Ну, Капитально. сейчас расчесать, типа. Не надо. Смотри. Мне они нравятся. Да, хорошо. Так, если. Ой, господи, боже мой. Посмотрим, как работает Pfizer. Все. Да, давай. Вот, мало понравится. Ну, за ваш мой юбилей. Будешь школу? Ой, я буду пончик с колой. Ну и все. Это будет Уже было. Ты такие шторчики придумал рифмы, что я просто поржал. Кого придумал? Шторчики, бубончики. Ну падают, зараза, хуяк их упал. Писать попросил на Тут повестку. неудобно будет залазить. Я тебя подсаживаю, сам уже разберусь. Хорошо? Нет, я сама сюда. У тебя проблем не будет, я тебя спокойно подсажу. Я сейчас сама не залезла. Нет. Ну так же лучше. Ну да. Не хочешь? Хочу. Чего вы кобеливаешься? Отлично будем... Вот ребенок, ну ребенок, пендрается, но хочет. Ой, кто бы говорил? Кто бы говорил? Аж есть я царь. Кто бы говорил? Я бы говорил. Царь во дворца, царь во дворца. Он тоже любит выпендриваться, як здобний бублик. Но. А япончики сказочные. Сдобный бублик. Лол. Меня брат научил. Все, тихо, сейчас он съест свой пончик, а потом что-то придумает. Уже придумал. Он мне размеренно дорого стоит. Все, началось. Измаильщина. Ням-ням. Мать, да? Уже даже не ловит. Как хорошо Ой, на нет, свете какие жить, когда старые есть шестоловые. поезда такие хорошие и люди. Как хорошо на свете жить. Господи. Это что? Ну, даже хочу слова. Что она сделала? Просто подняла. Просто подняла свою дочку и начала говорить. Я маленькая девчонка, пришла колла. Давайте сделаем так. Это ваша бутылка, это моя. Или как? Это ваша бутылка, а это моя. Или будем сообщить.
Ответа нет.